Русские морпехи хотели прорвать линию обороны, но это утром не получилось. Наши отошли, мы вышли зачистить этот квадрат, и пехота подошла, но они подошли раньше. Второй раз уже. Мы ну, вышли, зачистили покинутые позиции, которые утром были выбиты наши. Закрепили, дали подкрепление. То товарищи соседями с той стороны побежали, были ближе к нам. Огонь. Мы были на открытой местности, не стрелило две руки. Одного Серега, который я уже ранее рассказывал, попал в ногу и выбила палец. И еще одну госу колено прострелило. Пробовали что-то там огрязаться, но было мало. Не было практически чем. То есть конечно все. Рома увидел эту ситуацию, он лежал в дальше от меня, поднялся, побежал на пулемет. Эмин. его уничтожил, он прикрыл своим делом и нашу жизнь. А где ты была? На Возвану, как 23 июля. Подавали бойца на наградные, за герои Украины, мы свою жизнь спасли жизнями бойцов. В этом мы, мою, остановили прорыв, через линию обороны пробовали, и морячки там заходили. Часто принял другое решение, что не достоин. А нам не надо понять героям давать, нам просто надо работу свою делать. не надо сюда неприятеля запускать. А если сейчас, не знаю, как он будет, он примет там какое-то решение, он а не, не а надо в бурят там не надо, правильно? в России, и тоже не ждет. Ну что спадется все сюда. Они уже сидят там.